Так, ну ребята настраиваются. Тут очень интересная система, у всех не работает интернет, и по сути, когда ты заходишь в Steam, нужно вводить Steam Guard. Там 3- или 4-значный пароль, который дает доступ к твоему Steam. Но организаторы об этом позаботились заблаговременно, и на листочке был распечатан код каждому человеку. То есть абсолютно каждый игрок, по сути, имеет заранее вот этот вот код, напечатанный где-то на листочке у админа. Поэтому, в принципе, Steam, если захочет, он может, оказывается, прислать такой код лично любому игроку. Ну, то есть вы его получаете на email, а здесь же доступа к email нету, и, соответственно, нужно обходиться как-то без него. Что? Готова команда? Да? Полностью? Полностью никто сейчас не готов. Каждая команда может проиграть. Говорят, весь тренировочный процесс был на тебе. Как тебе в этой роли было? Не задавай такие сложные вопросы. Ну, во-первых, было мало времени. Было 1,5 месяца. Сколько в день времени примерно уходило? Полностью весь день. С утра до вечера? Ну, с утра. Тренировочный процесс у нас примерно до 12 ночи. Ложишься спать где-то часа 3-4. Просыпаешься часов 12 час. Встаешь за компьютер. Смотришь демки. Думаешь, что поменять, придумываешь тактики. Собираешься с ребятами. Когда в 5 вечера, когда в 4, когда в 3. Ты поддерживаешь игровую форму? Недавно вроде ты играл против Mouse Sports. Да, я, как-то отыграл. Я зашел, посмотрел, что там на Мираже. Нет. То есть тебе тяжело стрелялось уже? Да, как бы тяжело. Ну, ты знаешь, как бы спонтанно тяжело. Если бы там у меня было бы время там размяться там час, да, было бы все по-другому. А так у меня даже особого времени нету, чтобы заходить. Но вы из-за этой игры теперь можете не попасть на престижный турнир, верно? Ну, если бы, допустим, того же Доса бы не было бы, да, скажем так, из-за этой игры. В этой ситуации, опять же, кто виноват больше? Зевс или Дедосер? Зевс или Дедосер? Ну, в любом случае, всегда Дедосер будет виноват, а не Зевс. Ну, по поводу всего Есея, у нас не только не из-за этой игры, а в общем мы проиграли кэш в Пенте, проиграли тем же Титанам на Оверпассе, проиграли Дигнитас на Инферно, проиграли еще какую-то игру, не помню. Ну, в общем. Но у вас побед очень много, на самом деле, над хорошими соперниками. Единственное, у нас хорошая победа на данный момент. Это две игры против Непов, которые сейчас, скажем так, не в лучшей своей форме. А действительно хорошая у нас победа, это против Эндис, который мы сейчас в группе. Мы у них выиграли на Дасте и на Трейне. Сразу видно, позитивный капитан. В смысле, мистер позитив. Не, ну так нормальный баланс сил зато вот. Ваня, что ты хотел, чтобы я сказал? Мы уверенно победа, мы всех в убьем. последнее время набрали форму. Это наши депутаты говорят, что все хорошо. Депутаты врут, а у тебя есть вероятность, возможность говорить правду. Так ты же не знаешь. Правда это или нет? Я-то знаю. У вас в США после этого турнира 2 подряд чемпионата. Да. И может быть 3-й чемпионат, если Ну, вы будете мы- все-таки на ESL. У нас Вы будете там жить целый месяц? Нет. Если мы будем там жить целый месяц, мы потеряем индивидуальную личность каждого игрока. И если бы мы там жили бы месяц, мы бы не были бы дома 1,5 месяца всего. То есть вы переедете в Киев все-таки? Не Ну, у в вас там Киев. Цева, Мы у не в вас Киев Сан-Хосе, приедем, а по куда? домам все поедем. Мгм. У нас план такой. У нас мы попытались изменить как бы весь тренировочный процесс и подготовку к этому турниру. У нас не было буткемпа. Наверное, первый раз по инициативе игроков. То есть, если когда-то у нас не было буткемпа, то это были какие-то проблемы, которые не связаны с игроками, там, с организацией или там еще что-то. Но я такого на самом деле не помню. Но первый раз мы приняли решение, что нам буткемп не нужен. Мы будем тренироваться по интернету и сразу же поедем. Как ты к этому отнесся? Насколько я помню, ты всегда был первым человеком, который понимал всю важность буткемпа именно.
Да, я понимаю, что буткемп важно, все, но здесь есть и другие как бы причины, по которым мы его отменили. Первая причина, это которая, если мы собираемся на буткемп, то наша поездка увеличивается на 10 дней. То есть это весомый аргумент. 10 дней еще не побывать дома. А как сейчас у всех, допустим, игроков есть девушки. Здесь... В общем, ты понимаешь, что психологическая составляющая очень сильно влияет. И... Ну, например, Тебе бы не хотелось, чтобы кто-то из мужчин залез на другого мужчину в этой поездке. Ребята скучали, всегда, в принципе, скучали по своему дому, а сейчас они стали взрослее, обязанностей больше, мыслей больше, всего остального. Плюс на последнем буткемпе у нас было пару инцидентов, когда люди просто, не знаю, уставали друг от друга. Там чуть ли до драки доходило, я знаю. Да. Было. И мы решили, что это давайте попробуем без буткемпа, просто все серьезно, типа будем собираться, выкладываться на официальные игры, но у нас опять же были проблемы в нашем тренировочном процессе, как, например, что Денис и Егор поехали представлять свою страну в чемпионат мира, мы как бы не могли это запретить. И вы целую неделю не могли получается, так тренировочный процесс, мы отталкивались от игры на ЕСЕ. У нас мы после Дубая приехали, начали разбираться, что надо поменять и все остальное. Решили, что мне переходит вся эта обязанность, ответственность и весь тренировочный процесс. Я буду стоять за игроками, координировать. Ты предложил или команда предложила? Ну, скажем, я это не предлагал. И я этого... Скажем так, не то, что не хотел, я этого не знал, или оно мне будет получаться вообще, потому что это очень ответственно, и ты должен быть в Counter-Strike на все 100%, ты ничем не должен кроме этого заниматься, чтобы понимать, как противник играет, что ему надо сделать, когда надо сделать, и как это вообще работает. Если я не играл 5 месяцев, а на данный момент не играть 5 месяцев в Counter-Strike, это действительно весомое, как бы, дни, 5 месяцев, сейчас, скажем так, увеличило все, наверное, в 8 раз по плотности графика и всему остальному. Появилось очень много лиг, допустим, Face, Sevo, EC и все так далее, плюс чемпионаты, и ты очень много потерял, если не отсутствовал, допустим, 8 месяцев в самой игре. Ну и пришлось, как бы, так сказать, компенсировать все, забить на свою, скажем так, жизнь, да, заняться полностью киберспортом, опять же, полностью командой, смотреть все демки, готовить. Ну и так получалось, что каждую неделю у нас примерно по 5 игр официальных было, и примерно так получалось, что 5 разных карт. То есть мы, естественно, тренировочный процесс подстраивали под официальные карты на ESE. Сейчас когда мы видим, что у нас через 3 дня Инферно, мы, соответственно, за 2 дня начинаем играть Инферно, начинаем его обсуждать и разрабатывать новые тактики и тренировать. Ну, потихоньку сейчас у нас, как очень странно, с одной стороны, считается самая сильная карта Train. На втором месте у нас Инферно? Нет. У нас Кобу. На третьем месте у нас Overpass. Ну, остальные примерно на одном уровне. Ну и Кэш, наверное, хуже всего. Мы его просто не готовили, да? Ну, знаешь, вот мы не готовили, но с ТСМ сыграли в ничью. Ну, ТСМ при этом проиграли Hellraisers хлам. Да. На Кэше. Да. И... Ну, то есть у ТСМ тоже проблема, видимо, с этой картой. Да, и выиграли хлам у Flipside, которые якобы Кэш играют. Это ТСМ выиграли хлам. Да, у Flipside. То есть тут непонятно. Тут сейчас я могу выделить, скажем так, 2-3 команды, которые могут выиграть чемпионат. Это, соответственно, Fnatic, это Virtus.pro и мы. NVS не знаешь? Пароль, чтобы конфиг записать. NVS не знаю, я не уверен. У меня еще и конфига нет. И я тоже как бы склоняюсь к тому, что Fnatic не выиграют, в принципе. Я не думаю, что они выиграют. У них в последнее время пошел спад, да. Мы видим официальные матчи, они проигрывают там какие-то счета, неприятные для них, там 16-2, они даже кому-то проигрывали. Короче, не те Fnatic, которые мы привыкли видеть. А что ты делаешь? Но как будет на самом ладе, никто не знает. Никто сейчас не может сказать, что те Fnatic, которые выиграли
3 турнира подряд, да, мейджоров, сейчас просто его не выигрывают. Всегда он были как бы не самые опасные противники для всех, и все их боятся. Слышь, Серый, Да. а где мой конфликт? Он с админу. Ты же заливал, да? Расскажи себе про себя. Чем ты занимаешься? Я вот- Как ты сюда приехал? С кем ты приехал? Я приехал на машине. Приехал с Никой, приехал с Зевса девушкой и с Иваном Болясниковым. Что Это, это за парень? сотрудник Шторм-студии, близкий друг Олега ПРБ. Да? Да. Чем он занимается? Он налаживает коммуникацию в нашей команде кастеров, составляет расписание, говорит, кто где, когда должен комментировать. Ответственно. Скажи, как себя Storm Studio себя сейчас чувствует? Почему они до сих пор не стримят такие большие турниры, как этот? Я вот не знаю, не договорились, видимо. А когда договорятся? Нету договоренности для... То есть ESL Кёльн небольшой, который мы стримили в конце. Но он имеет в виду, почему на турнире мы не присутствуем, наверное, как русскоязычная трансляция. Я как раз слышал. Ну, это тоже вопрос меня интересует, но почему-то Вы не же могут с кем договориться. не конкурируете. Если вы будете сюда приезжать и отсюда прямо вести Да. трансляцию, это делают дотеры. Но мне кажется, просто организаторы этого турнира как бы положили в этом плане. На кого? На СНГ-сцену? Да, как-то так. То есть им это не интересно. Ну и они в первую очередь концентрируются всегда на своих трансляциях англоязычных. Ну, это мое такое видение, но нужно спросить у Олега ПРБ, который... Ну, кстати, сзади человек стоит, который главный на HLTV. Это Да. который HLTV.org босс. Это человек, который придумал статистику, которую вы все фапаете. Два раза уже было видео, звучало имя Олег ПРБ. Ты неравнодушен? Не, ну Сарик просто спросил, почему русскоязычных комментаторов нету. Ну, на самом деле это все потому, что все-таки Нет, с другой стороны, это работает Олег ПРБ. это Олега не зависит просто. На самом деле просто. Yeah, later. Need later. Денис, вы готовы к турниру? Жестко. Жестко, как в Макдак сходить? Или жестче? Не настолько пока. Флейми, пару слов. Ты готов? На какой карте будешь играть сейчас? Как ты считаешь? На Кобле? Крейн или Кобл? Но это две самые сильные ваши карты. Соперник их может вычеркнуть, понимаю, Нет, не могу. эти риски. Соперник не играет Инферно.